Загадка природы. Почему храпящий себя не слышит? Марк Твен. Так и есть, друзья мои. Ко мне не пришел ни один пациент, который сказал бы: я храплю во сне, и пожаловался бы на свой храп. Всегда жалуются его окружающие. Но для меня, как врача-сомнолога, не представляет никаких трудностей доказать ему, что он храпит во сне. Достаточно прикрепить во время диагностики сна микрофон храпа, и вуаля, вот вам все доказательства. Дорогие мои, подписывайтесь на мой канал и записывайтесь на мою бесплатную консультацию.